Как по первым признакам заподозрить у ребенка краснуху? Но если нам повезет, и у нас будет эпиданамнез, то, естественно, по контакту мы уже будем ориентироваться. Что если ребеночек наш вяленький, у него температура, какой-то катар верхних дыхательных путей, то это может быть краснуха. А если этого эпиданамнеза нет, тогда ребенок к нам поступает уже с сыпью. Либо если мамочка внимательно относится к своему ребенку, мама приводит ребенка, что вот что-то не так, что какой-то он вяленький, что-то у него там покашливание, что-то он там немножечко сопливит. Мы начинаем наблюдать этого ребеночка, и потом ребенок после продормального периода нам дает период высыпания. И характерно уже тогда по сыпи можем определить, что да, это краснуха. А в чем специфичность сыпи при краснухе? При краснухе сыпь бывает пятнистая, маленькая, 2-4 мм, овальной формы, круглой формы, розово-красного цвета. Вот почему раньше называли краснуху кореподобной и краснухоподобной по характеру сыпи. Вот эта вот сыпь похожа на коревую сыпь и мелкоточечная, как маковое зернышко, это сыпь краснухи, как у кори. Инфекционисты говорят, что на лице у ребенка сыпь коревая, а на спине сыпь похожа, как при скарлатине. Такая сыпь, она может собираться в пятна? Особенность сыпи, что она не собирается, но всегда есть исключения, поэтому иногда может собираться в пятна, но это будет у взрослых людей, либо у подростков тяжелой формы, что бывает крайне редко. И характерно для этой сыпи, что она не выступает над уровнем кожи, и сыпь появляется на неизмененной кожной основе. На языке или небе могут быть высыпания? Могут быть энантемы на твердом небе. Это розовые пятнышки, которые, спускаясь на мягкое небо, более крупные пятна, более яркого насыщенного цвета. Они бывают предвестники накожным высыпанием. Высыпания при краснухе зудят? Характерным условием сыпи не зудящие. Но опять же бывает исключение из правил, когда зудящая сыпь, слегка зудящая сыпь. Но чаще всего бывает какой-то дискомфорт кожи до появления высыпаний. Температура повышается до каких отметок при этой болезни? Учитывая, что чаще всего это легкая степень, поэтому температура 37 с хвостиком, но чем старше ребенок в подростковом периоде, по клинике крайне редко бывает средне-тяжелая и тяжелая степень, бывает 38 с хвостиком и по 39. Взрослые могут дать картину 39 и выше. Татьяна Михайловна, а без температуры может протекать краснуха? Безусловно, может протекать краснуха и без температуры. Весь период. Может протекать пару дней с температурой, дальше не дать температуру. По-разному бывает. Как ведут себя лимфоузлы при этой болезни? Идет лимфоденопатия, все узлы, потому что у нас есть период вирусемии, начиная с инкубационного периода последних дней, по крови гуляет вирус. Естественно, что вирус имеет тропность к лимфатическим сосудам, он застревает где? В лимфоузлах. Но первые лимфоузлы на пути, это что получается? Околоушные, заднешейные и затылочные. Именно эти узлы болезненные, и они похожи на горошину и крупнее, плотные на ощупь. Кашель может быть? Может быть кашель в продромальный период, может быть насморк, может быть кашель, но не сложный насморк, раздражающий кашель, поверхностный кашель. А насморк с какими выделениями? Прозрачными, зелеными? Чаще всего это прозрачное явление в носу у ребенка, но если ребенок ослабленный, и крайне редко бывает, что насморк может быть желтоватый. Понос можно назвать одним из симптомов краснухи? Бывает такой симптом, как понос, но он не относится к типичным признакам. Значит, понос чаще всего бывает у маленьких детей как ответная реакция на интоксикационный синдром. Вирус внедряется в организм, это антиген для организма, и каждый организм отвечает по-своему. Видим катар слизистой оболочки, это конъюнктивит, это нос, слизистое выделение, это першение в зеве. И пищевая система пищеварительная отвечает на это агент жидким стулом, рвотой. У маленьких детей, чем меньше ребенок, тем чаще бывает и рвота, и понос, как интоксикация. Если говорить о маленьких детях, как у грудничков протекает краснуха? Симптомы схожи с симптомами подростков и более взрослых детей, либо имеют какие-то особенности?
Если мамочка переболела краснухой до беременности, то ребенок до 6 месяцев не болеет краснухой. Если мама продолжает кормить ребенка, ребенок чаще всего находится с мамой, гуляет с мамой, он не посещает детские сады и школы, то есть у него мало контакта. Ребенок крайне редко болеет. Но если мама, допустим, не кормит ребенка грудью, и ребенок может заболеть, крайне редко он может заболеть во втором полугодии. Краснуха протекает более серьезно, с высокой интоксикацией. Такие дети, мы говорили с вами, что чаще могут давать рвоту, понос, головную боль, у них апатия, они капризны, они плохо едят, отказываются от груди, от питания, иногда плохо пьют. Здесь возникает у доктора очень много вопросов, почему это происходит. Учитывая, что крайне редко бывает, и бывает сыпь такая, она появилась, она ушла, то есть не яркая картина при высокой температуре. Бывает иногда, что очень много высыпаний, температура невысокая. У детей маленьких не бывает продромального периода, это характерная особенность этих заболеваний детей в этом возрасте. Характерным является еще энантема, они чаще бывают, чем у детей. Если 20%, от 2 до 18% бывает у детей старшего возраста, то здесь чаще бывает энантема на слизистой оболочке полости рта. Более яркие изменения в зеве бывают у такого ребенка, как предрасположенность к ответу на вирусный этот агент. Но чаще всего у детей до года не бывает продромального периода. Как исключение бывает такое, но чаще всего продромального периода не бывает. То есть не бывает ни заложенности носа, ни насморка, ни покашливания. Идет инкубационный период, который мы не замечаем, и дальше идет сыпь, которая может быть либо в большом количестве, либо в малом количестве. Инкубационный период и период выздоровления не отличаются от других деток, отличаются только вот эти вот два периода. И у детей до года очень большая склонность к осложнениям. Вот такая вот особенность этого заболевания. Можем сказать, что еще, допустим, за годы моей практики, больше 30 лет, у меня был только один случай краснухи до года. Это был ребенок 11 месяцев, в семье, у которой был старший ребенок начальной школы. И здесь получается, что тесный контакт. Ребенок находился на грудном питании. Самое интересное, на грудном питании. Мамы тогда еще не проводили анализы торч-инфекцию, и мама считала, что ребенок не заболеет. Это была ее ошибка. Ребенок болел, причем болел в средне тяжелой форме.